Сейчас мы рассмотрим еще примеры взаимодействия и с использованием саунд-эффектора. Итак, создадим небольшую полянку. MoveGraph, Cloner, Grid 1 и что-нибудь достаточно наглядное и не сильно тормозящее наш компьютер. Render Instances, добавляем кубик, сделаем его 1000, 1000, 1000. И зададим ему какую-нибудь простую анимацию. В данном случае пока для демонстрации. Окей. Так. Здесь сдвигаем в эту сторону. Вот. Вот у нас движется, и нам надо, чтобы он воздействовал на наши клоны. В первую очередь необходимо его конвертировать в полигональный объект, потому что плейн-эффекторы и прочие эффекторы работают только с полигональными элементами. Но перед тем, как конвертировать, настоятельно рекомендую увеличить количество точек, сегментов, потому что относительно их рассчитываются координаты. Так вы можете попасть в ситуацию, когда только от этой точки и от этой считается. Окей, сконвертировали, анимация у нас сохранилась. Сделаем вот так, чтобы было наглядно видно. Добавляем Plane Effector. Заходим в Fall Off, Source. Переносим куб. И поставим минус 500, чтобы опускались. И ничего не происходит, потому что Sample Distance достаточно маленький. Увеличиваем и получаем вот такую картинку. В принципе, это то, что нам нужно. Даже здесь, выставив On, Color Mode, например, User Defined, вы можете красить их в определенные цвета, отключив тем самым перед этим Render Instances. Вот они у нас красятся. Напоминаю, что добавив Delay эффекторы в режиме Blend, вы можете получить красивые спадающие, возвращающиеся анимации. Добавив Delay эффектор в режиме Spring, можно еще добавить немножко прыгающих элементов. То есть вот они еще будут немного прыгать. Настроив тем самым базовое взаимодействие, вы уже можете добавлять различные вращения и не делая дополнительных переанимационных каких-то вещей. Вот у нас все клево, у нас все происходит, но мы хотим даже это автоматизировать и убрать ключи. Поставим 0, 700, у нас все происходит. Давайте побольше, повыше поставим, чтобы он не дотягивался до наших элементов. И убавим у него дистанцию. С включенным Delay необходимо нажимать кнопку Play, чтобы обновился viewport. Давайте отключим Grid. И положим кубик во Fracture Object и добавим Sound Effector. Ему загружается sample. Он начинает играть сразу же. Увеличим продолжительность. И как-то все это у нас происходит. Отключим пока. И воспользуемся фильтром. Установим частоту 0. Здесь какую-нибудь полосу пропускания для нижнего спектра. То есть, чтобы подударные. И можем увеличивать lower cutoff. То есть, это какой-то фильтр. И вы видите, что он тоже у нас срезает какие-то лишние элементы. Bandwidth, полоса пропускания, и здесь вы можете регулировать, опять же, с какими частотами хотите работать. Опускаем его на 1000, то есть вот он, все происходит. Продолжаем дальше срезать. Вот он у нас под сильные опускается. И добавим, как мы уже не раз делали, Delay эффектор в режиме Blend. И у нас получается очень правильная анимация в плане, что на удар опускается, потом поднимается. Но, как вы видите, у нас пропало взаимодействие.
потому что fall off надо перекинуть теперь не кубик, а fracture object. И вы видите, что у нас там все хорошо происходит. Увеличим дистанцию 500. И вот у нас происходит наша трансформация. Теперь следующий момент. Увеличим поле. Нажмем play. Они все обновятся. Вернемся в нулевой фрейм. Во-первых, поднимем. Дилей отключим. И вернемся к нашей анимации, которую мы делали по оси X. Так. И здесь 500. Вот у нас все работает. И теперь у нас помимо ключевой анимации есть анимация еще музыкой. Включаем дилей и наблюдаем вот такую картину взаимодействия вместе со звуком. Надеюсь, вам это понятно, и использование сорсов позволяет создавать и музыкальные визуализации, и опять же приближает вас к тому, чтобы упростить какие-то возможные анимации посредством инструментов MoGraph и тех возможностей, которые они дают.